А теперь смотрите, видите, на конце носика, клювика у него, вот тут вот видно нарост такой. Это называется скорлупный зуб. В первые сутки этот скорлупный зуб у цыпленка есть еще. Через сутки он начнет слазить. На вторые точно не будет. Для чего он нужен, этот скорлупный зуб? Чтобы помочь прорезать изнутри скорлупу яйца и выйти на этот белый свет. Вот такие пухожопики теперь нас радуют.